Сквер у Центра детского творчества промышленного района. Прямо сейчас решается вопрос о его переименовании в честь культовой группы 80-х «Ласкового мая». А вот сквер на улице Химической вполне может стать сквером белых роз. Одноименно с главным хитом группы. Об этом на своем сайте сообщила городская администрация и дала оренбуржцам целых 2 дня подумать, нужно ли увековечить музыкальный коллектив в названиях общественных мест. Вообще-то я в недоумении. По-моему, здесь уже все скверы названы. Это, как сказать, наша история, поэтому надо ее как-то поддерживать. Поэтому я за обоими руками. Ничего не имею против, почему бы нет, популярная группа и не знаю, мне например, положительно. Ни к чему не надо переименовывать, потому что парк как ДКТРЗ был, так и есть. Мое мнение то, что нужно построить просто дальше новый сквер и назвать его в честь Шатунова. В принципе, я не против, потому что все-таки Юрий Шатунов и Кузнецов здесь начинали, работали в нашем центре. Мнение оренбуржцев мы решили узнать и в нашем телеграм-канале. 78% опрошенных за переименование скверов. 18% равнодушны к этой инициативе и только 4% выступают против. Еще одним способом увековечить память о музыкантах стало создание памятника Юрию Шатунову и Сергею Кузнецову. Концепцию разработали скульптор Александр Сукманов и архитектор Леонид Бринев. Скульптурную группу из бронзы установят на углу улиц Химической и Регенераторной, неподалеку от дома детства, где воспитывался Шатунов. Кузнецов жил рядом. Окна его квартиры выходят именно на место, которое хотят символично назвать сквером белых роз. Правда, когда появится памятник, неизвестно. В ноябре стартовал сбор средств на создание памятника. Сумма была озвучена 17,5 миллионов. На настоящий момент собрано пока немного, это всего 200 тысяч рублей. И, честно говоря, в новогодние праздники просто сбор это как-то приостановился. Никаких особых поводов для этого не было. Плюс еще такая небольшая пассивность самих поклонников, потому что изначально фонд Евразия говорил, что собирать средства на этот памятник должны те, кто является фанатами Кузнецова, Шатунова, их поклонники. В сквере планируют разбить клумбу настоящих белых роз. Но украсят ли ими люди свой праздник, покажет время. Виолетта Широкова, Виктор Горшинев. Новости дня. Мнение оренбуржцев мы решили узнать и в нашем телеграм-канале. 78% опрошенных за переименование скверов. 18% равнодушны к этой инициативе и только 4% выступают против. Оренбуржцам не интересны памятники, переименования скверов и названия улиц в честь своих земляков Кузнецова и Шатунова. Это мы видим из опроса. Из практически 11 тысяч человек в телеграм-канале телеканала, проводившего опрос, проголосовало всего, внимание, 49 человек из 11 тысяч. Из них 78%, то есть это целых 38 человек за, 4%, то есть 2 оренбуржца против, и 18%, то есть 9 оренбуржцам, это все фиолетово. Вам еще нужны какие-то доказательства моих слов о том, что оренбуржцам на «Ласковый май» Шатунова и Кузнецова чихать? Я помню, как московские так называемые звезды и фанаты Шатунова, Кузнецова заливали перед похоронами Сергея Борисовича Кузнецова, что к нему на похороны придут практически все оренбуржцы, то есть весь Оренбург придет хоронить Сергея Кузнецова. Прям все 600 тысяч оренбуржцев, да еще гости города приедут. В результате было человек 300. Как я и предсказывал. Как же далеки все от реальности и живут в розовых очках. А наш канал Meg Angels снова, как всегда, оказался прав, говоря людям правду. Я хочу быть рядом с ней, девочкой ушедших дней.